Пришел в гости. Что-то кушает. Взял оно со стола. Сел на корень и кушает. Красавчик. Все, мы свои в тайге. Уронил. Сейчас достанет. Бежал, нет? Не, что-то там хомячит. Что-то он там... О, глянь. Кеша назовем его. Кеша. Первый день приехали, он тоже здесь показал. Сегодня 7-й день. Пришел провожать нас, наверное. Красавчик Кеша. Сбожий тоже тюрки. Таких вот веток. Ну, сделали примерно так. Это сырая, это сырые, это вот сухая. Вот. Сейчас сюда положим бересты и вот таких веточек. А сверху поставим тоже сухую, чтобы у нас вот это на этих нагорали угли. Вот такая композиция получилась. Ну, конечно, все сделано неправильно. Делается, разводится костер вот на таких штучках. Ложатся крупные баллоны. Ну, какую-то конструкцию мы с вами... Для чего она, только непонятно. Ну и сейчас этих веточек подложим еще. Вот что получилось. Дуем. Тут угли, тут еще у нас горит четко. Много, но это как бы наша лежанка. Их не используем. Используем подручный материал. Сигареты кончились. Угольного солнышка после сильного дождя ночью. Целлофане помог.